От всей души желаю вам иметь рядом с собой союзника, партнера, вторую половинку. Как угодно можно назвать этот союз, но всем он нам необходим. И пускай он будет крепкий и Богом дан, как у меня. С днем рождения, мое солнышко! Хотите знать о человеке все? Подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Зубы. Сопротивление фрустрации. Лучше быть человеком, не достигшим цели, но умеющим гасить фрустрацию, чем неудовлетворенным безумцем, не способным устоять перед искушением. Плохие зубы – признак фрустрации, унаследованной от череды предков, которые не познали наслаждения успехом в обществе и поэтому не получили выгод от более разнообразного рациона питания. Зубы, подверженные кариесу, это также признак неспособности оказать сопротивление фрустрации, прописанной в генотипе соответствующей личности. Мы не равны от рождения, увы. Но мы способны создать себе лучшую жизнь, где мы можем питаться не как попало и особенно исключить сахар, жирное и хлеб. Мы можем стать теми предками, которые избавим наших потомков от проблем с зубами из-за новой, полной достатком жизни. Да будет так! Поставьте лайк, если хотите больше знать о людях и о человеке в целом. Далее я расскажу про изгиб стопы и что он символизирует. Всех благ, дорогие зрители! Научимся читать людей!